Не был, есть. Леха, вот оно нам надо. Оно, давай, пофигу. Мне мама сказала, таких тоже надо. Можно отпустить. Давай отпустим. Пускай мою лунку, мне лунка большая. Ёлки-палки. В другую сторону. Опа, все, убежал. Все, Алим здесь. Сейчас попрет. Жизнь. Думаешь? Да. Я думаю, не стоит. Ёлки-палки, все. Думаешь, не стоит, да? А зачем, да? Да. Налимы, кажется, клюют плохо, когда ерша наживляешь. Такого тебе еще не писали? Не, мне такого еще не писали пока что. Погоди, все еще впереди. Мне уже много чего писали, я так что так и думаю. Он- Опять клюнул, что ли? Он не просто сел. Он прям прилип. Прикинь. Прикидываю. Им лишь бы рыбу испугать. У самих не клюет, хоть бы кому-нибудь порыбачить дали. Вообще капец. Потух. Загорелся. Потух. Загорелся. Всё, капец проводки. Фиговый ежак. Блин, интересно, почему он на стук клюет? Кто? Это я понимаю, но все равно, но почему он клюет на стук? И ультрафиолет. Вот Но прикинь. вопрос остается тот же, но я понимаю, что у него усы. Ну, он ими славливает. Но это я понимаю, но смотри, ну не будет же ёрш. Вот так вот. Он просто делает так. И он это чувствует. А тут нифига какое большое. Вот это существо. Это туша, да? Да, а потом он подходит. О, так он маленький. И да. Ну. Хапкает. Идет, прикинь. Но это сидит. Ты можешь его забагрить? Погоди. Это то ли удочка чья-то? Не надо тянуть. Тяни, Витя.